в деревне 9 мая. Снег еще не сошел весь, но я уже делала перестановку на одном только участке. Вот, часы приехали. Ну, это или это как флюгер, куда ветер дует, туда и стрелки. Значит, из одного кувшина тут от люстры капельки. Значит, тут цветочки еще не растут, даже ни одного листочка нет. Вот, значит, здесь я делала сухой ручей, и должен из кувшина был вот как бы там была штора из ракушек. И как бы вот она старая, и я ее использовала. Вот, но муж сказал, что это как фарш. Вот, гора стоит. Значит, уточки с утятами, стол. А тут есть раскопки древности, у меня закопки современности, ну, всякая чепушня. Вот, значит, ну, тут многое что не доделано, как бы вот в этом кругу, как бы хочу сделать красивый пол или как. Вот. Но вроде вот этого коврика будут такие разводы с брызгами. Ну, это в задумках, а так это еще ничего не сделано. Но сейчас закрыто, это все лежит. Ерунда всякая, кроме барана с овцой. Вот. Это чтобы трава не росла. Вот шар я хочу еще сделать в разных вариациях. Ну, тут еще цветочки не посажены, вот эти цилиндры. Ну и горшочек. Ну, в горшке-то там должен тюльпаны будут выйти, но еще неизвестно. Гладиолусы когда-то цвели очень хорошо там. А так больше. Вот пока вот такой вид.